Всем привет! Я опять в деревне, опять у нас все засыпало снегом. Но вроде обещали то, что этот снегопад этой зимой последний. Надеюсь, это так, потому что я уже устал эти дорожки чистить. Снега, как ни приеду, его все больше и больше. Вот все опять в снегу, все замело. Я еще хотел счистить снег с крыши домика, но он сам уполз. Как видите, шапки нету, а вон там целая куча снега. Ну, когда дорожку расчищу, подойду поближе, покажу. Еще у меня есть одна затея с деревом и с проводами, вон на том углу. Ну, попозже расскажу, что я придумал, какое себе занятие на этот день. Пока что расчищаю дорожку. Так, добрался до домика, немножко пропотел, такая была разминочка. Сейчас по традиции покажу, как у меня тут обстоят дела. Так, из нового у меня появилась вот такая вот раскладушка и миска. Температура в доме. Так, смотрим по спидометру. Практически плюс 9. Влажность 65. Очень хорошо. Так, за окном вот такие вот сугробики. Это вот то, что с крыши свалило. Такая вот куча снега на задней стене, вдоль задней стены. Так. Ну, в целом, в этом году снега очень много, сугробы он практически вровень с окном. Такие дела. Так, по задачам. Задача номер 1,5. Это добить вагонку вот по этой стене. То есть вот доверху доделать и вот эту часть левую сделать. И перейти вот на эту стенку. Так, и задача номер 1. У меня вон там вот есть дерево. И вот сюда не видно или видно? Наверное, видно, но я не соображу какой. Короче, вот какое-то из тех деревьев дальних. Оно у меня подспил. Но пилить я его буду, конечно, не сейчас. Там сугробы, неудобно, мокро, холодно. Буду где-то уже, наверное, по весне, может, летом спилю. Потому что эта задача не первостепенная. Но там одна ветка задевает за провода. И пока нет листьев, я хочу хотя бы эту ветку отпилить. Чтобы потом, когда там вдруг, если распустится листва, чтобы без проблем потом подойти к этому дереву и его спилить. Вот, попробую сейчас это сделать. Если не получится, пойду сразу вот делать вагонку. Сейчас включил второй обогреватель, как раз вот еще пока подогреется помещение. Переоденусь в рабочую одежду и пойду пилить. Так, вот это дерево. Вот провода. И одна из веток лежит прямо на проводе. Тут, наверное, не очень хорошо видно, но это так. Моя задумка какая? Я хочу оттянуть эту ветку. Я залезу на дерево, стяжкой оттяну ветку и ветку спилю. Вот как у меня это получится, сейчас посмотрим. Все, дело сделано. Видео, конечно, не передает в полной мере всю картину происходящего, но от первого лица было страшновато. Тем более там все-таки провода, электричество, они запитывают всю деревню. Если бы что-то пошло не так, то местные жители были бы мною недовольны. Так, теперь переходим к вагонке.
снова здравствуйте. Меня не было в деревне 2 недели, я приболел немножко. Вот показываю обстановку. С домика, с крыши снег совсем исчез. Как-то даже непривычно смотреть, такая крыша маленькая стала. Снега немножко повыпадало, но я особо не чистил. Так, лопатой прошелся по верхам. Снег уже плотный, убирать тяжело, но я думаю, уже скоро таять начнет. На следующей неделе плюс передают. Так что оставляем. Из интересного сейчас покажу один момент. Во-первых, вот такая вот куча снега образовалась. Уже выше окна. Есть вот такие вот следы неизвестного животного. Я предполагаю, это какой-то зайчик. Так, и самое главное. Так вот, кто-то вот такую вот дырку организовал. Вход, проход, я не знаю, что это. Я очень надеюсь и очень сильно сомневаюсь, что это грызуны. Я думаю, это какая-то птичка. Вот такие вот щепки остались, вот лежат, разбросаны на отливе. И вот такое отверстие. Я его, конечно, сейчас как-то заделаю, но надо будет вот эту доску полностью менять. А что касается дел сегодняшних, буду, как обычно, делать вагонку, доделывать. Осталась вот эта вот стена, верхушка, и буду начинать вот эту торцевую. Итак, еще один день в деревне. Уже весна, все тает, солнышко, плюсовая температура. Приехал опять же доделывать вагонку. Приехал я сегодня не один, с помощником вот таким вот. Ракета. Вот. Не знаю, она, возможно, сегодня убежит в поле. Надеюсь, что нет. Разведу костерчик, у меня там остатки вагонки. Я ее пожгу, потому что складировать уже особо некуда, надо сжигать. И буду доделывать вагонку. Доделаю вагонку, потащу гипсокартон. В принципе, вот все как обычно, ничего супернового. Суперновая только вот собака со мной. Подготовился к розжигу. Буду жечь вот в таком корыте при помощи газового баллона и горелки. Надо сжечь для начала вот эту вот кучку вагонки. Тут обрезки всякие, некондиция. В домике еще есть. Так вот, в этом мешке у меня картон для розжига, меня жена собирала. А вот здесь у меня некоторое количество латуни, но ее надо обжечь. Параллельно буду обжигать латунь вот в этом ведерочке. Не могу зажечь горелку. Костерочка пока горит, мы с ракетой доделаем вагонку. Осталось совсем чуть-чуть. Вот этот вот треугольничек закрыть. Он уже напилен, осталось только прикрутить. Стенку докрутили. Сейчас буду делать откосы. Откосы буду пилить уже на улице. Там тепло, чтобы не мусорить и не шуметь, потому что ракета будет здесь и будет страшно. Да? Случилось непоправимое. Бидон, который я поставил, он почему-то взорвался, треснул, лопнул, то ли сгорел. Короче, его остатки вы можете видеть на экранах.
Хотя да, ничего странного. Он же алюминиевый. Вот я догадался, да? Алюминий в огонь кинуть. Он просто сплавился. Смотрите, что еще из интересного. У соседа появились шишки на снегу. Объявились, так сказать. Но здесь растут одни березы. Откуда эти шишки взялись? Это вообще столб электрический. Как будто их туда кто-то натаскал. Ракета пытается в поле убежать. Вон там вот дальше, если идти, там поле. Она летом туда убегала, бегала по полю. А сейчас все завалено, но она по старой памяти пытается прорваться, судя по всему. Готово. Вагонка пока что закончена. Сделал 3 стены, за исключением тут мелочей. Надо поставить уголки, вон там вот закрыть углы. Сейчас перехожу на санузел. В санузле делаю разводку водопровода, канализации и зашиваю гипсокартоном. Еще хотел поделиться своими впечатлениями от работы с вагонкой. Как там правильно ее монтировать, как выставлять обрешетку, способы покрепежа, это я затрагивать не буду, а расскажу свои общие впечатления, выводы. Но для начала хотел еще рассказать, почему вагонка это вагонка. Мне самому было интересно, я узнал, сейчас вам расскажу. Да, все просто, на самом деле. Предшественником вагонки, а это была просто тонкая дощечка, обшивали товарные вагонки, товарные вагоны, вследствие чего вагон превращался в жилой, в теплушку. Ну и впоследствии все доски, вот, которые на стены нашивали, стали называть вагонкой. Вот так вот просто. Теперь про сам материал. Вагонка это дерево. Она не идеально ровная. Имеется там, короче, всякие изгибы, там винтом может идти, волнами по-разному. И поэтому смонтировать ее там четко по уровню довольно-таки проблематично. Вот. Но опять же, из-за того, что это дерево, имеется вот такой вот рисунок, тут всякие эти волны, там вот эти вот все сучки. Визуально незаметно, что что-то неровно. Но есть один момент, за которым надо обязательно следить, который визуально будет точно заметен. Это проемы. Сейчас покажу вот на примере. Есть окно. Вот у нас снизу цельная вагонка. Ну, я вроде как бы кладу одну на другую, у меня все сходится, все нормально. Потом я делаю левую часть отдельно и правую часть отдельно. Если я их между собой не буду вот так вот проверять в горизонте, то получится, скорее всего, так, то что сверху вот эта вот верхняя перекладина, она у меня с этой стороны сойдется, а вот с правой будет там щель там сантиметр, 2, может быть даже 3. Вот, то есть такие моменты в проемах надо следить. Также и вот и с вертикальной вагонкой. Да и вообще желательно там 3-4 вагонки положили, уровень проверили. 3-4 вагонки положили, уровень проверили. Это касается и цельных, и нецельных кусков. То есть и вот здесь проверяем, и здесь проверяем. Так как все-таки, ну, это зависит от того, насколько вы хотите, чтобы это ровно все было. Но на самом деле, визуально, я же повторюсь, ничего не видно.
С вагонкой пока что все. Серию заканчиваю. Подписывайтесь. Стоп. Еще момент. Про мой костер. Сейчас покажу костерчик и будем закругляться. Так, ну вот что осталось от костерчика. Как видите, корыто стоит на земле, то есть полностью протопило снег, весь сугроб. Ну и все. Такой имеет вид. Так, ну вот теперь-то все. Теперь с вами прощаюсь. Следующая серия, наверное, будет уже про водопровод. Всем пока. Подписывайтесь на канал.